Чего надо? Я ищу Хаммонда. Зачем? Дело есть. В это время он обычно молится в часовне на пригорке. Если хочешь купить рабов, придется подождать, пока он закончит. Молится? Из того, что мне о нем говорили, мне не показалось, что он такой набожный. Все, кто с ним знаком, это знают. Еще один лазутчик. Вы знаете, что делать. У тебя сегодня плохой день. Воняет брусом. Руки прочь! Я сам его убью! Сердце, смерть! Еще?
Боги моря, я никогда не жалел для вас даров. Пошлите мне новую победу, чтобы я мог принести вам еще одну жертву из моей добычи. Не обращай на меня внимания. Чего, сука? Говорят, ты был в банде Таулера. Ты, сука, говори, чего тебе надо. Ну давай, ублюдок, выкладывай. Я ищу Бертрама Таулера. А ты, сука, кто еще такой? Знакомый одной твоей знакомой. Я ищу Таулера и думаю, что мы можем как-нибудь договориться. Опять кому-то в Новиграде не по вкусу наши дела. Долбаные гильдии. А вы чего стоите, мать вашу? Мочи его! Давайте его! Разом! Не знаю, что ты здесь искал, приплута, но ты...
Бессонная ночка? Да пребудет с тобой Фрейя. А кто будет драться лучше других, получит доспехи. Оставьте его! Здесь гнездятся гарпии. Отдохни. Гремис, ты не становишься моложе. Анар писал, что отдав за меч столько золота. Не знаю, чем ты здесь искал, приблуды.
ведьмак, не ищешь ли работы? Нет плохих дракаров, нет плохой погоды. Роли, не жри чужак. столько. Думай, еще куда почему? идешь. Мы служим той, что вечно дева, мать и старуха. Ты! Ведьмак, да? Думай, куда идешь. Сейчас я окончу твои страдания. Сейчас усну. Достаньте его! А ну, снимайте, что есть. А это еще кто? Ты слепой, что ли? Сразу же видно, что это ведьмак. Убийца чудовищ. В чем дело? Я отыскал вашу пропажу. Кулию? Да будет благословенно Фрея, где ты его нашел? На севере острова, у кладбища китов. Не спрашивай, откуда он там взялся. Это долгая история. Во всяком случае, насчет воров не беспокойся. Они уже никогда не будут красть. Ты заслужил награду. А я еще и от себя кое-что добавлю. Если бы Кулио не нашелся, мне бы пришлось смыть этот позор собственной кровью. Пожалеешь, что тебя мать родила. Эй, ведьмак, не ищешь ли? Долгие поиски Цири привели Геральта к мысли, что ключом к разгадке тайны послужит Ума, самый отвратительный человек на свете, над которым тяготело загадочное проклятие. Те, кто жил добродетельно, от огня защитился. Те же, кто жил Этот-то еще дышит. Известно, дышит. Иногда они еще дышат, когда их видят. Все в порядке? Бледный ты, как смерть. Вот дерьмо. Что так поздно? Таулер, кажется, в Новиграде и по-прежнему ведет какие-то общие дела с Хаммондом. Я тоже кое-что узнал. Он по-тихому торгует живым товаром. Корабль у него есть. Жемчужина берега. Ходит отсюда на Скеллиге. Сменил имя. Теперь он Роланд Тройгер. Уважаемый новиградский купец и филантроп. Живет он в Золотом городе. Ладно, встречаемся у дома Таулера. Я буду ждать у ворот на Круглой площади.
тучи, большой дождь. Это называется дождь? Мы дождя, наверное, и не видели никогда. Готов? Да. У меня есть план, как проникнуть внутрь. Если твой план не учитывает стражников, наверное, придется его пересмотреть. Подожди, пока сами не начнут. Вас ждут. Прошу за мной. Чувствуйте себя как дома. Ведьмак, Позвольте представить мою жену Летицию и двух моих карапузов. Вы знаете, кто я, и я о вас наслышан. Вы много обо мне расспрашивали, а на такие вещи я всегда обращаю внимание. из какой ты школы? Из школы кота нас мало осталось. Мой друг хотел бы с тобой поговорить. Забери детей, Летиция. Гости хотят поговорить со мной наедине. Я слушаю. Геральт, говори ты, а то меня сейчас кондрашка хватит, и я порешу ублюдка на первом слове. Ты еще помнишь ведьмака Айдена? Убийство в Эландере. Хорошо оплаченное, как я догадываюсь. Я помню и его, и других. И обо всем сожалею. Только вот с Айденом все было сложнее. Что бы там ни говорили, мы не собирались его убивать. Нам пришлось, когда он на нас напал. Как, по-твоему, было дело? Айден принял заказ расколдовать дочку герцога. Взял деньги, напортачил и уехал, когда девушка умерла. Ты лжешь! Мы не должны были его убивать. Мы просто собирали долги. Денег у него уже не было, и мы потребовали его мечи. Он отказался. Начался скандал. Виена сидела в укрытии, и ее подвели нервы. Она всадила Айдену стрелу в глаз. А потом начала рассказывать собственную версию этой истории, чтобы замазать свою вину. Довольно рассказов. И что теперь? Знаешь что, Таулер, по-моему, ты только изображаешь раскаяние. Ты хороший актер, и все-таки я тебе не верю. Я вообще не понимаю, к чему вся эта болтовня. Мы пришли тебя убить. Как хочешь, Ламберт. Это твое дело и твоя месть. Я долго ждал этой минуты. Я умирать не собираюсь. Тебя! Спасибо за помощь, Геральт. Пожалуйста. Хочешь еще поговорить об этом? Не хочу. Мы еще встретимся. Когда-нибудь. Бывай.
Соседка продавала амулеты, которые от простуды защищали, а ее на костер. Морентайн, во-первых. Что это у тебя там? Да дайте же вы мне все отдых успокоить. Добрый бы из тебя вышел, Должно быть магический. до первого блюда. Опять дождь. Как же это тебя, стража, в дом пропустила? Большой тучи, большой дождь. Мое почтение, мастер. Я по поводу заказа. У тебя правда неприятности с домовым? Может, это у тебя не все дома? Я попросил бы, мастер. Я знаю, что такие твари вроде только в сказках бывают. Но я-то своими глазами видел, как он мой прилавок обчищал. Ну хорошо, и как этот твой домовой выглядит? Как гнусный, толстый кошак. Но большой. Вот досюда мне доходил. И на 2 ногах бегал. А что он у тебя стащил? То хлеб, то рыбу, то яблоки таскает. Вроде ничего такого. Но курочка по зернышку и дело начинает приносить убытки. Впрочем, это не только меня касается. Нет, он уже с каждого прилавка что-то свистнул. Ну так как? Попортите ему шкуру серебряным мечом. Если добавишь что-нибудь к награде. Спрос на ведьмаков большой, предложение невелико, так что заказов у меня хватает. Многовато. Но вижу, мы близки к компромиссу. Многовато. Умеете вы торговаться, мастер-ведьмак. Ладно, по рукам. Успокойся, я тебе помогу. Мелкие предприниматели – основа здоровой экономики. Спасибо, мастер. Не знаю, пригодится ли вам это, но когда я последний раз видел этого воришку, то он вон там через стену перепрыгнул, а потом вбежал в ворота. И только я его и видел, и товар мой. Действительно, кот-переросток. Черт бы побрал такую погоду. Эй, ведьмак, а я знаю, кто казармы охотников поджег. Похоже, домовой потерял часть добычи. Он шел в ту сторону. Да ты знаешь, с кем ты имеешь дело? Я Жан-Батист III, из тех самых батистов. у тебя белые, как у сына мельника. Вечным огнем Прыгнул в ров, след обрывается. По-хорошему тебе советую, Жан, как тебе надо. Большой тучи, большой дождь. Здесь еще отпечатки лап. А вот уже башмаки. Неужели кот в сапогах? Дверь нараспашку. Интересно. Письмо? Вот это да. Ученый у нас домовой.
Доплер. Это многое объясняет. И осложняет задачу. Чтобы его выследить, нужен четкий след. Дамская блузка, мужская рубашка, детские башмачки. А кровать одна. Лаванда. Горная лаванда. Сильный запах. Хватит, чтобы его выследить. Ничего нет. Был еще хлеб, но я его выронил, а возвращаться было боязно. И правильно. Если с тобой что-нибудь случится, мы умрем с голоду. Эльф и стражник Вечного Огня поглощены дружеской беседой. Редкое зрелище. Дружеской? Этот расист остановил меня для обыска. Без всякой причины. Ты нелюдь! Какая тебе еще причина? Твое счастье, что я ничего при тебе не нашел. А теперь пошел вон. Марш в лес, на свирельке играть. Ты скверный актер. Сразу видно, у тебя другая специальность. Может, мелкие кражи? Ты оскорбляешь офицера при исполнении? Мутант! Чья бы корова мычала. Я знаю, что ты доплер и клептоман. Меня торговцы заказали! Вечно одно и то же. Эй, стой! Чего ты пялился на мою Хельгу? Ты правда хочешь увидеть, как выглядит бешеный ведьмак? А ты? Что ты опустарел? Перестань, я сдаюсь. Видишь, мало выглядеть как ведьмак, чтобы драться как ведьмак. Но достаточно влезть в твою шкуру, чтобы понять, что ты за человек и что ты чувствуешь. Ты не до конца разобрался. Я не убиваю чудовищ, которые безопасны. А ты на меня напал без причины. Так что к тебе это не относится. Покажи, что умеешь. Эй, ты чё? Не крутись тут. Что это у тебя там? Сушеные Хватит сходить. На рынок их заехал продать. Должно быть магические. Умный клиент Да. Мое почтение, мастер. Дело сделано. Этот твой домовой оказался доплером. Он каждую минуту менял обличье. Пока я не укоротил его на голову. Доплер? Вот ведь правда, никак от них не избавиться. Только одного сожгут, другой вылазит. Наказание Божье. Ну, может, хоть теперь они будут держаться подальше от рынка. Благодарю вас, мастер, от своего имени и от всей гильдии.
Мутанты, богохульники, кобальды. Фу. Спасибо тебе огромное, ведьмак. Большой тучи. Дождь все идет и идет. Куда? Всадники и зрители. Указанию Достопочтенные Не надо ли тебе чего, мастер? на одном костре. Мечи высший сорт. Покажи мне свой... Будь здоров. Служба не дружба. Не откладывай на завтра. Это звучит гордо. Люмпин пролетает. Да. Граф Курт Дисов? Ты по поводу объявления? Ты хотел нанять ведьмака? Да, но никакого попало проходимца. Об этих психопатах из школы кота такие слухи ходят. А ты к какой школе принадлежишь? К школе волка. А, да, хорошая школа. Знавал я одного ведьмака оттуда. Варрава. Нет, как-то на «В». В общем, не важно. Перейдем к делу. Недавно я приобрел имение к востоку от Новиграда. За бесценок. Потому что прежний владелец, чародей, сгорел на костре месяц тому назад. А теперь я выяснил, что дом, вроде как с привидениями. Понятно, почему такая спешка. Я-то ни в каких духов не верю. Но мои люди говорят, что по ночам здание трясется так, что штукатурка сыплется и даже земля движется. Можно с этим что-нибудь сделать? Сперва обсудим мое вознаграждение. Я извиняюсь. Ты еще за работу не взялся, а уже говоришь о награде? Я хочу убедиться, что это дело стоит моего времени. Вы на него посмотрите. Приехал такой в Новиград и сразу убедиться хочет. Ха! Ну ладно. И сколько, по-твоему, это будет стоить? Отлично! Идет. Я могу это проверить. Как туда попасть? К имению примыкает сад. Да и сам дом узнать несложно. У него все стены в трещинах. Вот тебе ключ. Удачи. Это от природы наклонность, чтобы стать разбойником. У всякого нелюдя. Один раз. Заварил ты кашу в этом самом Локмуине.
Вот холера. А? Больше денег зарабатываешь, чем ведьмаку. Бедно и голодно. Мне с утра тошно. Вечно гонит. Вот, значит, этот дом с привидениями. Жильцы явно убегали в торопях. Здесь давно никого не было. Похоже, дневник. Необычный корень, магический, наверное. Элементаль земли и довольно могущественный. Он где-то глубже. Нужно открыть проход.
освободился от магических оков еще пару дней, и он начал бы крушить окрестности. И что же случилось с этим Ведьмак, целителем? это звучит гордо. А я всего одну выпил. Опять голова болит. Куды ты, баран ты эдакий? Поверить не могу. Да. Больше проблем с этим домом быть не должно. Небольшой ремонт, и можно въезжать. Правда? В таком случае цена владения значительно возросла. Что там, собственно, происходило? В подземельях был заперт элементаль земли. Он пытался выбраться и чуть было не разрушил дом. Это гораздо интереснее, чем духи. А эти подземелья, получится их как-нибудь, ну не знаю, обустроить? Трудно сказать. Ну, посмотрим. Ах, да, твоя награда. Прошу. Чтоб тебе домовые в суп насрали, лохуда.